29 января 2021 год. Рекомендую устанавливать несколько хотя бы панелей в том месте, где есть доступ для очистки снега. Так как второй день уже в Киеве идет хороший снег, понавалило. То есть это двухсторонний монокремний, 410 ватт, одна панель. С той стороны тоже есть монокремний. И именно от белого снега фотоэлементы работают, вырабатывают амперы. А те, которые панели засыпаны снегом, уже вырабатывают меньше. Ну, надо очищать от снега. Иметь доступ к чистке. Не обязательно их устанавливать на такой высоте крыши, что потом нельзя почистить от снега.